Вітаю всіх глядачів, хто з нами переглядав пряму трансляцію першої половини баскетбольного матчу між командами Миколаїв і Хімік. Традиційно під час невеличкої перерви у студії у нас зустріч з цікавими гостями. Сьогодні спробуємо відповісти на класичне запитання. А судді хто? І це буде в рамках баскетболу у чемпіонату України Суперліга Фаворит спорт. Наш гість сьогодні Миколай Амбросов, суддя міжнародної категорії ФІБА. Добрий день! Добрий день баскетбол. Вважається таким найскладнішим зі спортивних ігор. І відносно суддівства, все дуже швидко змінюється. Невеличкий такий майданчик, як зорієнтуватися на цьому майданчику і все правильно розібратися в складних ситуаціях? Не можу самі не з вами не согласитися. Хочу підчеркнути, так як в баскетболі приймають участь 10 гравців, по 5 в кожній команді, угу. і площадка у нас у баскетболі 28 на 15, так що достаточно маленька площадь. на которой большие атлеты, физически сильные, перемещаются, прыгают. Вам допомагає суддівська команда, так є? да, суддівська бригада. Есть Є бригада, комісар матчу, є судді-секретарі, і кожен з них виконує певні свої обов'язки. Можемо розібратися, що кожен виконує, так? Так. А бригада, що вона робить? Ну, судейская бригада, это имеется в виду, скажем так, в комплексе все мы вместе, кто обслуживает игру. Uh -huh. Судьи, которые в поле находятся, это три арбитра. Комиссар ⁇ это главный человек за столиком, который следит за организацией проведения самого матча. То есть за организацию проведения самого соревнования, то есть реклама, свет э, запуская там да, музыку, да, там, Ну, вот, то есть следит группа поддержки, то есть это все. И есть еще судьи, конкретно судьи-секретари, которые сидят за столиком и также помогают арбитрам, э, помогают вести игру. То есть это статистика, время, табло, э, протокол, диктор, то есть чтобы все были в курсе. Что происходит? А, главный судья матчу, когда он выходит на майданчик, он хвалюется? Вы хвалюетесь? А, вы знаете, каждый раз, хотя уже ну, ну, в основном судьи все у нас опытные, да, угу. а, и каждый раз, когда судья выходит, ну неважно, это старший, или второй, или третий арбитр, все переживают. Но самое главное, как вот я скажу, ну как по мне, Когда даєш перше ну, правильне нарушение, або же это фол, одразу ці переживання не виходять. Є різниця обслуговувати матчі в Україні чи виїхати все ж таки на Європу і там проводити матчі? Ну баскетбол одинаковый везде. Угу. и делать одну і ту ж роботу, що в Україні, що за рубежом, це. Это... Ничего нового для нас нет. Главное, что чем отличается уровень, уровень проведения соревнований. Все-таки чемпионат мира, приезжают лучшие команды мира, скажем так. Mm -hmm. Звезды приезжают, все организовано на высшем уровне. Только в этом отличается. Mm -hmm. А работа она что в Украине, что в детском баскетболе, mm -hmm. что на финале. Это одно и то же. Судейство одно и то же. А вы можете... Можете вспомнить вот, первый матч ваш, который вы э, судили да, на международной арене? Да, э, но ну, этим летом я, в принципе, не так давно получил, год назад получил категорию и, и вспомню, наверное, в Австрии чемпионат 18-летних юношей. Финал я судил: Швеция, Израиль. Вот. И был полный зал, где-то примерно ну, в основном на детских чемпионатах залы и не сильно большие, ну, примерно тысячи на две. Вот как раз да, фотография mm -hmm. э, с этого чемпионата. На финале было где-то около полу полутора тысячи э, болельщиков. Игра закончилась, по-моему, если не ошибаюсь, э, за 5 секунд одно очко в пользу Швеции. Израиль проиграл, хотя вел всю игру. И по накалу было, конечно, давление игроков. Все ж хотят получить золотые медали, все хотят стать чемпионом, это естественно. Поэтому давление. С со стороны болельщиков, со стороны обоих команд, тренеров и было как бы для меня это первое такое, знаете, ну там наверное, крещение. непонятно, да, что кричат австрийцы и непонятно, что кричат тебе и про тебя ли они вообще, то есть, здесь наверное как-то легче на международных соревнованиях. Ну если ты не, ну, ну в первую очередь хочу сказать, что международный арбитр должен знать английский язык, это это одна из ну, одна из самых главных причин. Если ты собрался стать международным арбитром, кроме того, что ты должен хорошо судить, ты должен еще знать иностранный язык. Но если ты знаешь их больше, я, допустим, знаю английский, немецкий, немножко там еще кое-что. Поэтому многие судьи, поверьте мне, понимают, о чем идет речь иногда. Так что не всегда, не всегда можно сказать, что судья ни, ничего не понимает. Международные соревнования, я думаю, что на высоком уровне проходит. Да. Да? А как вы оцениваете организацию чемпионата Суперлига фаворит спорт? Э, ну, как вы знаете, в последнее время у нас в баскетболе, особенно в федерации баскетбола, произошли изменения, пришло новое руководство, но в основном костяк... Э, отдела проведения соревнований остался тот же у нас. У нас добавилось только вот единственное большой отдел, он у нас сейчас называется отдел департамента информационных технологий и маркетинга. Это довольно-таки большой объем работы сотрудники выполняют, привлечение спонсоров, рекламы и вообще уровень соревнований, чтобы был на достойном уровне. То Популяризация есть... баскетбола идет. Да, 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 да. А, а борьба в турнире тут между игроками, они все молодые, там, наверное, какой-то азарт, какие-то там, наверное, там, э, вот э, много нарушений, каких-то фолов, э, как проходит? Или игра более-менее чистая? Ну, действительно, вот хороший такой баскетбол. Ну, чемпионат у нас сейчас в самом разгаре как раз, и не скажу, что нарушений сильно много. Брака какого-то, да, он всегда присутствует, даже в, даже в командах мастеров он присутствует, но эмоций сейчас достаточно. Очень много-очень много молодых игроков, все хотят э -э, показать, что они амбициозны, э -э, доказать тренерам, э -э, молодые игроки также хотят попасть в сборную, поэтому эмоции иногда... Зашкаливает. Но мы для того там и находимся, чтобы как бы балансировать uh -huh. между эмоциями в, в игре и, или эмоциями уже которые не относятся к игре. А вы входите в пятерку лучших судей. Это по итогам прошлого, да? Получается? По итогам каждого сезона. Б -б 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 -б, да. Прошлого чемпионата. Да. Есть какие-то определенные критерии, по которым выбирает лучшего судью? Да, есть. Раньше это был судейский отдел. В Федерации баскетбола часто департамент проведения соревнований, в котором есть люди, которые отвечают за судейство. И есть четыре критерия. То есть первый критерий это оценки комиссаров. Комиссар помогает нам, в нашей работе во время игры и присылает отчет, в котором выставляет оценки. Второй это оценки специалистов, которые, скажем так, Участвуют тоже в процессе в, баскетбо... в процессе во всем этом процессе то есть это тренера национальных сборных какие-то специалисты ветераны баскетбола то есть которые разбираются в баскетболе mm -hmm. третий критерий это раздается в конце сезона анкета опросник такой судьям и судьи тоже высказывают свое мнение как они это видят и четвертый заключительный это мнение самого департамента проведения соревнований бывшего этого судейского дела, который тоже следит за всеми играми, за всеми действиями арбитров, ведет свои статистики. И это все складывается. Есть формула, по ней это просчитывается. И в конце, в конце всего баллы выставляются каждому арбитру. И тогда выставляется рейтинг. А судья имеет право на ошибку в матче? Естественно, мы все живые люди и на ошибках учатся. Естественно, желательно, чтобы этих ошибок было меньше. Особенно в конце игры. Ошибку нельзя исправить, да? То есть, если вы показали, что вот здесь сейчас будет штрафной, то нельзя потом сказать: ой, ой не извините, я посовещался с комиссарами там, в общем, не штрафной, да, играем Нет, дальше. Судья должен сам принимать решение. Если судья э, принял какое-то решение, но понимает, что это ошибка, и он сам себя исправляет, mm -hmm. это еще это допустимо. Но если судья принял решение, то оно э, окончательное. А вы в своей жизни тоже приняли решение стать судьей, да. и получается, что вы даже получили высшую категорию и стали судить матчи ФИБА. Да. А как э, до этого дошли? Есть какие-то тренинги, учеба? Что нужно для этого сделать? Э -э, значит, для этого нужно по месту жительства. Вот возьмем любого, возьмем любого человека, который хочет заняться судейством, он должен обратиться в местную федерацию. Там есть э -э, региональный инструктор, который является членом Технической комиссии Федерации. И он отвечает за определенный регион, за определенное направление. К нему приходит желающий, он с ним занимается, судят местные игры. И если в определенное время он достиг какого-то уровня, и он прогрессирует, и его тогда уже могут направить на всеукраинский семинар, где там он получит более такую глобальную информацию, более углубленную, обширную. Примерно 3-4 дня проходит семинар, туда приезжают наши ведущие специалисты нашей страны на эти семинары, то есть можно обменяться опытами, вопросами. И в зависимости от уровня понимания, уровня судейства, надо сдать также физический тест, надо сдать теоретический тест, это в районе 25 вопросов. Да, и на это все потом анализируют и смотрят, если человек достоин, то его допускают уже с детского баскетбола в первую, в первую лигу, с первой лиги в высшую. И если там он прогрессирует, свыше уже попадает в первый дивизион нашей страны и может попасть, обслуживать матчи в игры в Суперлига Фаворит Спорт. Про детскую лигу. У вас сын, ему 10 лет. Да, он занимается баскетболом, он занимается футболом, плаванием, каким видом спорта? Ну, на данный момент он занимается уже полгода баскетболом. История вообще смешная. Все мы знаем, что футбол у нас номер один в мире. Это, это, это не секрет, массовость. Но после посещения пару тренировок ему надавали по ногам. Он сказал: папа, я больше не хочу ходить на футбол. Во-первых, говорит, там дождь идет на улице и ноги болят. А в зале все-таки тепло. И вот, и, ну, вот так вот он попробовал. Теперь его оттуда не не забрать. А баскетбол это комфортный вид спорта, несмотря на погоду. Матчи проходят в любую погоду да. и все это в зале. Это можно как-то вот по вашему мнению сделать вообще баскетбол таким семейным видом отдыха, что ли? Э, ну, я считаю вот как я, как отец, да, э, ну, в первую очередь, если в нашей стране будет строиться э, базы, спортивные mm -hmm. базы. И на, на, на базах спортивных школ то можно отдавать э, родители будут отдавать своих детей на обучение баскетбол, приходить в выходные дни, болеть за них, э, поддерживать их во время тренировочного процесса, во время игр. И, и детям будет приятно, что... Родители проводят выходные вместе с ними, а не на работе. Но все-таки я так понимаю, что есть и страсти на, и на баскетбольной площадке, и среди зрителей, так же как и футбольные фанаты, да, могут и драться. Есть какие-то вот отличия, допустим, вот южное дерби, когда встречается Николаев и Химик, это одна атмосфера, а когда там в Киеве кто-то встречается, то это так вот более так солидно, а здесь вот горячо очень. Ну, знаете, у нас так повело. Вот южное дерби – это три команды: у нас Николаев, Химик и и Одесса. И всегда эти матчи проходили в очень такой упорной борьбе. Естественно, судьи делают свою работу, следят за порядком на игровой площадке, но каждый хочет выиграть любым путем. Я дякую вам за цікаву розмову. Вам чисто і гарно суддівства на найближчі всі матчі і гідно представляти Україну на міжнародних змаганнях. Дуже дякую. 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 А з нами сьогодні був суддя міжнародної категорії Фіба Микола Амбросов. А ми будемо продовжувати пряму трансляцію матчу між клубами Миколаїв та Хімік, а, славно звісне південне дербі. А попереду у нас вирішальні третій і четвертий чверті цього матчу Болевайте за своих, болевайте за баскетбол и всего вам найкращого.